Рік 2013 – рік кардинальних змін у збройних силах України. Українське військо майбутнього це професійна армія, яка комплектуватиметься військовослужбовцями служби за контрактом, що залишається одним з головних державних завдань. На службу повинні йти свідомо морально і фізично підготовлені громадяни. А якими бачить пересічні Севастопольці перспективи українського війська, дізнавалася наш кореспондент. армия должна быть профессиональная, хорошо оплачиваемая. Но самое главное патриотизм. За некие деньги под родину нельзя возможно купить. Я, я за контрактную службу, конечно. За профессиональную, хорошую армию, да. По-моему, по контракту это нормально. Это лучше всего. А как будут рады мамы, мальчиков? Мне кажется, с контрактниками люди должны осознанно идти на такой выбор. В армию должны люди идти по своему желанию, потому что их кто к этому заставляет. Поэтому, тем более у нас мирная страна, защищаться нам не от кого, поэтому армия должна быть маленькой и забирать как можно меньше денег государства. Я считаю, нет, что армия у молодого человека должна быть обязательно, потому как это воспитывает характер. В принципе, и за, и против, как бы по контракту за то, что человек, он считает, что он может служить, то есть он осознанно идет. Конечно, потому что будет выбор у детей, куда идти. С одной стороны, то, что у молодежи не будет того, как было в нашем поколении патриотизма и призыва защищать Родину. В крови, как говорится, с рождения воспитанного. Это плохо. С другой стороны, в армии должны быть здоровые, социально защищенные люди. Это очень правильно, да. А вот я волноваться за него не буду. Я считаю, что правильно. С одной стороны, да, но с другой стороны, может, там будет наконец-то порядок, если Люди будут приходить и знать, что они за это что-то получают. Ну, я надеюсь, что в дальнейшем это будет более-менее нормальный заработок. Но вообще надеюсь, что вооруженным силам наконец-то дадут нормальный клад. В идеале, конечно, должна быть профессиональная армия. Но э, сможет ли наше государство содержать профессиональную армию? Вот это вот под большим вопросом. Ну, я считаю, что это правильно. Ну, во-первых, должны быть специалисты. Э, когда люди служат один год, то они за, за один год вообще э, ничего э, не смогут э, выучить и научить других. То есть минимум на три года служить срочно. А если контрактники придут, то это будет хорошо.